Почему красивый интерьер может быть неудобным? Интерьер из Pinterest не всегда интерьер для жизни. И вот почему. Я видела проекты, где нет места хранения, свет бьет в глаза, кухня красивая, но готовить на ней невозможно. А все потому, что никто не подумал об эргономике. Настоящий дизайн, в котором будет комфортно жить, это не вау, а как удобно. Только продуманные детали делают интерьер максимально комфортным. Это касается всего, от высоты столешницы до расположения розеток. Хотите интерьер, который не только как на картинке, но и максимально удобный и комфортный, напишите нам, и мы вам в этом поможем.